Всем привет! Сегодня снимаю видео про что пришло из Алиэкспресса. Ну, это, конечно, мамин, но может я им тоже буду пользоваться. Ну, я не знаю, может это будет мой, может и мамин. Это очень красивая вещь. Я его уже из пакета достала. Здесь вот такой вот прозрачный. Вот. Хотите увидеть, что там находится? Тогда я подожду. Поставь лайк и подпишитесь. Подписался? Молодец! Давай продолжим. Вот что. Это кошелечек такой вот красивенький. Вот. Сейчас я его открою. Вот он открывается. Вот. Такой вот. Ну вот. Давайте я вам проведу экскурсию. Вот такой вот кошелек. Сзади здесь есть вот такой вот кармашек. Он, в принципе, удобный. Туда что-то положил, карточку, например. Берешь, пробиваешь, проходишь. Давайте откроем его. Это внутри посмотрим, как он выглядит. Посмотрите. Здесь. Сейчас. Здесь. Сейчас я закрою стойку, подождите. Здесь вот отдел для карточек. Вот он. Здесь тоже вот такой вот отдел для карточек. А вот здесь уже пошли карманчики. Вот здесь карман. И вот здесь вот молния. Это молния и еще один карман, такой секретный, наверное. Вот. И вот так вот открываем. И вот так вот. Что? Вот. Вот такой вот отдел. Здесь вот два отдела. То есть денег сюда можно положить. Не знаю сколько. Я забыла вам еще один кармашек показать. Здесь вот еще один кармашек. Вот так вот он удобно закрывается. И очень красиво и удобно. Положим опять в пакет. Буду дарить кому-нибудь. Я не знаю, может дарить будем. Может не дарить. Вот. Закрываем. Все, я закрыла. Ну, всем пока, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки.